Начал. Всем привет! Меня зовут Сергей, а проще Михалыч. Так вот, сегодня я вам покажу, что я сделал с камином. Это камин называется Ангара Аква, то есть с водяным контуром. Но водяной контур, естественно, я его не стал делать по причине того, что обогрев помещения очень маленький. А так как дом двухэтажный, его все равно хватать не будет. Из-за этого я и не стал делать. Вот, первоначально, что было сделано, то есть все загрунтовано. Это у меня ДСП пол. Вот, это все я загрунтовал. Кирпич, естественно, резал болгаркой. Аккуратненько, шовчики. Вот, как видите, вот здесь все ложилось на прутки. Прутки в дальнейшем я покажу. Это квадратные металлические прутки диаметром 10 на 10. Вот. Длина, естественно, вы выбираете именно по длине кладки. Во-первых, получается аккуратно. Все аккуратно получается. Ровненько, красиво. После того, как кладка, то есть глина встала, пруточек убирается. Естественно, шовчики все замазываются. Вот. Ну, так как глина остается полностью на швах, на кирпиче, что мы делаем? Значится, после того, как оно высохнет, мочим водой, но не сильно мочим. И аккуратненько шпателем все это сошкрябываем. Естественно, шовчики подмазываем, где есть какие-то щели. Ну, как-то так. Вот. Верхушку то же самое я положил кирпич. Здесь потом в дальнейшем будет обкладываться плиткой. Вот. Дальше что у нас? Сверху положил ГВЛ огнеупорный, который тоже в дальнейшем обложится плиткой. А сейчас, на данном этапе, значит, я обкладываю стены натуральным камнем. То есть, как вы видите, я уже подготовил камень, вырезал. То есть, все. Сейчас замешиваю клей. Покажу, как замес правильно делать. Потому что многие не знают. Ну вот. Плитку я уже подготовил. Первый ряд, то есть я вырезал, чтобы это не было заморочкой и долго слишком показывать видео. Вот. Но перед тем, как замесить клей, клеем замесили, это все нормально. Перед тем, как начать ложить камень, стену желательно загрунтовать. Вот. То есть грунтовку я использую обычную ЕК J100. То есть концентрат развожу. Ну и обычными движениями. То есть мы начинаем грунтовать. Потому что клей я уже как бы один раз замесил. Вот. Мы начинаем грунтовать. Сейчас паузу ставь. Близко не идем. Итак, стены мы с вами загрунтовали. Вот. Во-первых, для чего грунтовка нужна? Во-первых, пыль убирается, которая во время стройки идет, все равно, как бы вы ни хотели, но пыль, она везде. Вот. А грунтовка, мы убираем эту пыль. Вот. Во-вторых, грунтовка, мы смачиваем саму стену, то, что является неотъемлемой частью. Вот. Неотъемлемой частью, когда вы ложите плитку, камень натуральный, да что угодно, что касается декоративных изделий. Вот. Во-вторых, сцепление очень будет хорошее клея, так как уже поверхность у нас намочена, более влажная. Сцепление будет клея и плитки
со стеной намного лучше, эффективнее. То есть в дальнейшем у вас это не отвалится. Ну, по крайней мере, пока все. Ну так, идем, и я вам показываю, как правильно замешивать клей. Вот, сейчас мы замешиваем клей. Клей использую ЕК 4000 титан. Вот, для более, так сказать, эффективного сцепления камня, потому что камень довольно-таки тяжелый. Вот. Ну, в общем-то, все. То есть мы это соединили. При использовании прикладки, естественно, нам нужен будет шпатель. Ну, как-то так. Так вот, значит, клей мы замесили. Желательно после первого замешивания клея, подождать 5-7 минут, грубо говоря, чтобы он более-менее размок. То есть размокли комки. Ну, клей сам должен впитать воду полностью в себя и немножко, так сказать, разбухнуть. Вот, по истечении 5-7 минут желательно еще раз его размесить. Вот, клей не должен быть очень густой, так как он будет быстро высыхать, и сцепление со стеной не так будет эффективно, как хотелось бы. Вот, поэтому он должен быть как вот густая сметана. Вот как вы сейчас видите, вот, грубо говоря, густая сметана. Вот, ну что, а сейчас я вам покажу, как, по сути, ложить натуральный камень. Камень, как я говорил, я уже подготовил. То есть все плиты, которые есть, отрисовал. Вон черта, которая есть. Видно черту? Вот, черту. Это уровень. Естественно, камень я подгонял под черту, под уровень. Вот. Сейчас такими движениями мы размазываем клей. Вот. Вообще, как бы для плитки есть много всяких примочек, так сказать, гребенки. Это шпатель гребневый. Вот. Но здесь, именно вот на камне, он, естественно, этот шпатель не пойдет. Просто причина такова, что с обратной стороны плитка сама по себе тоже неровная. Вот. И поэтому у нас не получится аккуратно им размазать. Вот, плиточку прижимаем. Вот. Прижимаем получше, чтобы все было у нас чудесненько. Как вы видите, то есть у меня край плитки совпадает с чертой. Вот. Значит, дальше. Так, стульчик мы сейчас уберем, потому что нам пока сейчас стульчик не нужен. Вот. Показываю то, что неровная. Поэтому гребенка особо здесь она, то есть шпатель гребенка, она, ну тут смысла вообще от него нет никакого. Поэтому я использую только вот один шпатель. Вот, кому, конечно, какой поудобнее. У меня шпатель ширина 90. Да, 90. Вот, шпатель 90. То есть я уже привык им работать. Вот. А сейчас немножко, так сказать, истории, теории, почему вообще захотелось обложить камнем. Причем камин мы с женой уже купили довольно-таки давно. Вот, подсоединили, он сейчас на самом деле он в рабочем состоянии. Вот, он у меня в рабочем состоянии.
Ну, так как потихонечку здесь облагораживаем нашу дачу, делаем ремонтик, нам захотелось обложить красным кирпичом. Кирпич, кстати, обычный печной, глина шамотная, ничего тут сверхъестественного такого нету. Вот, единственное, как я сделал, то есть труба у меня выходит горизонтально из стены на улицу. Вот. Вот, сейчас прижимаем ее. Оп. Вот так вот. Прижали, прижали. Все, то есть шовчик у меня здесь тоже совпадает. Излишки клея можно убирать, можно не убирать, но желательно, конечно, убирать. Потом это все дело я вам покажу, что можно и лучше сделать, чтобы у вас было и красиво, ну и не шпурить лишний раз. Вот. Всякими сетками абразивными и так далее, тому подобное. Вот. Шовчик, как вы видите, здесь так, ага, совпадает. Все хорошо. Немножко, конечно, немножечко у нас тут не особо ровно, но ничего страшного. Это все-таки камень, это не плитка. Вот, так вот. Вот здесь я сделал заслонку, в дальнейшем сделаю ручку. Вот, это заслонка, которая стоит внутри. Вот, кстати, крышка, когда обложу плиткой, у меня здесь, чтобы выходило тепло, будут декоративные решетки. Ну, дальше я вам покажу вообще, как это все будет выглядеть, как будет плитка, потому что плитка у меня будет и на полу. Вот, она у меня уже куплена. Вот. Ну, вообще, как бы красный кирпич, насколько я знаю, он всегда держит тепло. Вот. Пускай люди хоть и говорят, что у тебя нагреваться будет больше, еще что-то. Ну, вы знаете, если вам интересно, что такое Ангара Аква, вообще камин, вы можете залезть также в интернет и посмотреть, что это такой камин, который, я не знаю даже, он, по-моему, и не обкладывается вообще ни камнем, ничем. И сколько бы я ни искал в интернете, вот, сколько я не искал картинок, как его правильно, уйди подальше. Вот, сколько бы я не искал в интернете картинок, фотографий, видео по поводу, как обложить правильно Ангару Аква, я не нашел. Из-за чего у меня и пришла, так сказать, идея. Вот. Выложить видео по поводу, что можно сделать своими руками. То есть, как говорится, было бы желание. Я, конечно, понимаю, если желания ни у кого нет, можно нанять кого-то, ну, и заплатить, грубо говоря, за обкладку вот этого вот всего, не знаю, наверное, 1050-100. Сколько сейчас это все стоит, я даже не знаю. Но просто чтобы даже выложить небольшой каминчик, цены довольно-таки сейчас кусаются. Насколько вы знаете, сейчас кризис. Поэтому приходится, так сказать, экономить. Вот. Сейчас что я делаю? Шовчики заделываю. Аккуратненько, чтобы щелей не было. Вот. Шовчики заделываются. Так. Ну, в общем-то, и все, что я вам могу сказать. Подписывайтесь на канал. Дальше будет много всего интересного. Также я покажу, что вообще в оконцовке у меня получилось с камином. Это будет уже камень полностью будет на стене.
Плитка здесь будет сверху. Естественно, будут вентиляционные решетки. Это для выхода тепла. Плитка будет на полу. Ну и, как я говорил, тоже плиточкой вот здесь хочу сделать обрамление, так сказать. Вот. С вами был Михалыч. Подписывайтесь на канал, кому интересно. Отвечу на вопросы. Задавайте, не стесняйтесь. Все, всем пока.